Я что-то понять не могу. А теперь объясни мне, пожалуйста, это как это рыба в микроволновке? Заира! А вы считаете, что это нормально людям в микроволновке рыбу доводить? Заира, скажите мне, пожалуйста. Нет, ненормально. Ненормально, согласен. Вы же профессиональный повар. Я вообще ненавижу микроволновки. Не раз уже говорил. Ты повар, ты готовишь форель. А мне готовить негде. Как это Я тебе с негде удовольствием готовить? А приготовлю. это что? У тебя 6 конфорок. Хорошо, прилипло, я вкусно приготовил бы ее. Где? В микроволновке? Ты бы вкусно не приготовил.